Всем огромный привет из Санкт-Петербурга. У нас вот такая погода сегодня. Сегодня какое у нас? 11 число. 12, наверное. 12 сегодня. Вот такая погода. Метет, в общем. Все там затор, видимо, кошмар. Сейчас все будут ехать медленно, аккуратно. Заторы. Не знаю, сколько теперь нужно ехать до метро. Наверное, очень долго. С такой погодой надо было выезжать в 7 утра. Даже светофор быстро не проехать, потому что вот смотрите, что происходит. Это такая пробка уже просто на Добровольцев. То есть это не где-то там у метро. Это еще только Добровольцев, Германа вот впереди. Что-то там в правом ряду не то, потому что мы все теперь перестраиваемся. Что-то там в правом ряду, в общем, произошло. Поэтому перестраиваемся в левый ряд и едем дальше. Проехали буквально один перекресток. Вот такая вот погода. Это трындец просто на холодец, как говорится. Хотя обещали снег в понедельник. Вот он. Синоптики работают, я понял. Синоптики работают, молодцы. Только что интересно, что вот еще светает, да, пока темно. Снег, такая погода. Конечно, тот еще антуражик. Антуражик еще тот. По бокам лес, едем как будто в каком-то где-то в лесу. Ой. Ой-ой-ой, смотрите, что происходит. Какая погода сегодня. Хочется сказать всем огромной удачи, стойкости духа. Не мерзните, улыбайтесь почаще и готовьтесь к Джингл Беллсу. Обязательно подписывайтесь на мой канал, те, кто еще не подписан, те, кто подписался и подписывается. Огромный респект, огромная благодарность. И пока-пока.